Есть девушки, которые спят как ангелы, а есть я, захлебывающаяся соплями и затапливающая слюной подушку храпящее чудовище. Хрупкая девушка без вредных привычек. Как же я комплексовала. Даже к сомнологу ходила. Без толку. С трудом со мной пережили общагу, как-то перехрапела толстого пьяного мужика в купе. И я несказанно благодарна, что сейчас красивые девушки храпят в кино. Помню пока «Однажды в Голливуде», «Сколько у тебя?» и даже диснеевское «Холодное сердце». Благодарна создателям за формирование новой нормы.